Футбольний клуб Балкани з села Зоря Сарацького району Одеської області досить впевнено розпочав боротьбу у четвертій групі чемпіонату України з футболу серед аматорів. Команда з Одещини твердо позначила свій намір позмагатися за одну з двох путівок до фінальної частини турніру. Після першого кола Балкани ділили друге та третє місця у турнірній таблиці з Миколаївською Варварівкою. У першій грі другого кола, 11 червня, Варварівка поступилася з рахунком. 0-1 лідеру групи бурегіснику з Петрового. Втім, і команда з зорі не зуміла скористатися з нагоди вийти на чисте друге місце. 12 червня Балкани грали у Горностаєвці Херсонської області з місцевим клубом Мир на два голи господарів поля гравці з Одещини відповіли лише одним, який забив кращий бомбардир та граючий тренер команди Валентин Полтавець у підсумку. Балкани програли з рахунком 1-2. Мы на протяжении даже, я считаю, двух таймов играли первым номером, хотя мы после дороги. Вот. Я думаю, что реализация моментов, а нам забили два глупых гола, я не считаю, что это голы, которые первые практически мы сами забили себе. Это случайность, это футбол, конечно, не без этого. Вот. И второй гол, я тоже не считаю, что это такой... Просто, наверное, все-таки наша реализация. Ну что, мы работаем над этим. Я думаю, будем также продолжать работать. Вот. Только, только так мы сможем, а нехватка опыта, я думаю, что вряд ли об этом можно сказать. Да, ребята многие, конечно, не играли на таком уровне, но все-таки уже чуть-чуть почувствовали. Есть опытные ребята, и такие, как я, и, и Опре, и Полтовец, поэтому я не считаю, что здесь одна молодежь, которая не обстреляна. Нет, это все, ну, думаю, что видите, как в футболе бывает. Можно превосходить соперника по всем статьям, но проиграть. Вот сегодня, наверное, это тот случай. Я думаю, что мы, во-первых, проповедовали свой футбол. Оба матча, все четыре тайма мы играли в наш футбол. Мы играли в атакующий комбинационный футбол. Конечно, команда противника сильна, ребята со второй лиги. Тяжело играть против таких обычных парней. Поэтому первый матч мы выиграли, второй матч выиграли они. Что случилось проблемы? У нас появились скорее всего. Играть в наш футбол физически очень сложно на протяжении всего матча. Поэтому мы где-то на 70-е минуты подсели. А вот концепция клуба такова, что селекция проводится именно в нашем населенном пункте. Поэтому где-то у нас были проблемы с замены. Мы не могли свежую кровь, конечно, влить в игру. Но ну, это, тем не менее, это не умаляет, во-первых, достоинств хозяев. Прекрасное поле, прекрасные зрители, прекрасно нас встретили, спасибо. Вопрос, конечно же, есть у нас вопросы и к нашей атаке, но столько моментов надо забивать. Но мы на этом сидим, мы тренируем это, мы, мы живем этим, это самое главное. Хочу пожелать нашей команде успеха в дальнейшем. Выходы, конечно же, из группы, шансы у нас есть. Побед... Після п'яти зіграних матчів ситуація у четвертій групі заплуталась остаточно. Зрозуміло лише, що твердим лідером залишився буревісник, який набрав 12 очок по сім пунктів у активі, одразу у трьох команд, поміж яких Варварівка, Мир та Балкани. Свою наступну гру команда з Одещини проведе 18 червня вдома у зорі проти аутсайдеру турніру Миколаївського Торпедо.